Добрый день, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал. И это видео финансовый гороскоп для близнецов. Да, дорогие, это видео подходит всем тем, у кого солнце в близнецах, у кого асцендент в близнецах, у кого финансовые дома 2, 6 и 10 находятся в знаке зодиака близнецы, или же у вас заполненный канал близнецов, но по солнцу вы не близнецы, и заполненный третий дом в натальной карте. Это говорит о том, что очень сильно у вас работает близнецовская сфера, очень развит этот канал, но, например, вы по всем сферам, которые относятся к знаку зодиака близнецы, не зарабатываете, тогда, конечно же, в вашей жизни могут часто случаться аварийные ситуации на дороге, истории с мошенниками, история сплетни, скандалы, интриги. И вы думаете, почему оно так случается? Потому что нужно развивать канал близнеца, и нужно как раз таки вот эти сферы вашей жизни подтягивать с точки зрения близнецов. И да, дорогие, в этом видео я расскажу, как же вам зарабатывать деньги, на какие качества нужно надавить, какие развивать, и если их не развивать, какие минусы получаются все-таки в итоге, их гораздо больше. Ну и, конечно же, в каких сферах зарабатывать, ну еще очень много тонкостей и нюансов, потому что я рассказываю вот такую комплексную информацию, базовую, можно сказать, да, но построение и характеристика натальной карты это гораздо больше. В одном видео не расскажешь. И я надеюсь, вы здесь все понимаете, что у всех разная наполняемость натальных карт, и я просто в одном видео это не смогу сделать чисто физически. И да, это все рассматривается индивидуально, более понятно. Ну что, дорогие, готовы? И если один из показателей, про который я только что сказала, у вас находится в близнецах, то ваши основные суперсилы, их две, да, это знание и коммуникация, то есть умение договориться. Сейчас скажете: Жень, ну почему опять знание? Ну, знание нынче не в тренде, надо просто что-то делать, создавать движуху. Да, собственно, оно так-то и есть по знаку зодиака близнецы, да, то есть нужно быть активным, но нужно быть активным в коммуникациях, и если вы обладаете определенным капиталом знаний, образованием, я не отправлю всех сейчас поголовно получать высшее образование, если только у вас там рядышком не расположен Юпитер, тогда высшее образование, без него не получить тех финансов, которые хочется, без них не получится тот уровень денег, да, тот масштаб вашей деятельности, который вы планируете. А если у вас просто канал близнеца заполнен, тогда здесь нужны прикладные знания. Вообще абсолютно без разницы, то есть быть постоянно в состоянии ученика, что-то новое изучить, постоянно что-то освоить, то есть постоянное общение и либо обучение должно быть в жизни, то есть здесь постоянные связи, когда все очень быстро, ловко, то есть вы логически понимаете цепочку своих общений, то есть здесь уметь овладевать знаниями, как правило, люди с заполненным каналом близнеца и вообще близнецы по солнцу умеют договариваться, то есть вы умеете овладеть любой информацией, вы легко считываете ее, быстро все запоминаете, пусть любая реклама где-то там заиграла, вы все, она у вас уже в голове, вы ее прекрасно воспринимаете, она у вас укладывается, легко умеете запоминать тексты, то есть легко их быстро обрабатывать, слушать людей, то есть для любого человека по солнцу в близнецах это вообще нормальная многозадачность. То есть пришли домой, включили телевизор, радио, переписываться в соцсетях со всеми. То есть вы умеете коммуницировать на таком высшем уровне, причем это спокойно, это ловко, это быстро, это легко. Вы не зависаете от каких-то установок. То есть вам это просто подойти к любому человеку на улице, просто начать говорить, и у вас нет никакого стеснения. И это норма для человека с солнцем в близнецах, с асцендентом в близнецах. И если у вас финансовые дома находятся в знаке близнецы, то это тоже должно быть основой вашей жизни для того, чтобы деньги приходили. Но, как правило, здесь всегда есть нюансы.
Естественно, всегда у кого финансы, например, финансовый дом второй находится в Близнецах, то начинаются какие-то сложности. Ну, если смотреть по вашему единственному управителю, он Меркурий, и вот сейчас не надо бояться ретроградного Меркурия. Период ретроградного Меркурия, рассказываю, он чем интересен, что непонятно и неважно, что случилось, но Меркурием в этот момент нужно действовать, прикладывать больше усилий. То есть нужно просто договариваться в период ретроградного Меркурия, когда складывается та или иная ситуация. И тогда для вас период ретроградного Меркурия станет, наоборот, экзаменом в жизни, который вы ловко проходите. То есть вся проблема ретроградного Меркурия, вообще сейчас раскрываю, да, все вот эти астрологические уловки, привлечь к себе внимание ретроградного Меркурия. Да нет, просто нужно уметь договориться в этот момент. И поверьте, всегда задачи перед нами стоят те, которые мы можем выполнить. И да, если у вас финансовые дома в Близнецах, тогда здесь нужно развивать коммуникацию. Здесь однозначно нужно образование, аналитическое мышление 100%. Здесь обязательно должно быть школьное образование 100%. Причем детки, которые находятся на домашнем обучении, им сложнее. Почему? Именно с такими показателями. Потому что нужно выживать среди одноклассников, нужно уметь договариваться с одноклассниками, нужно проворачивать какие-то свои короткие сделки, оттачивать эту историю еще в школе. И вот это сейчас модное течение, у меня дети и так социальные, но если у вашего ребенка финансовый дом любой, будь это второй или 10, мощные дома по финансам, да, особенно если они у вас заполнены, то здесь нужно общаться вообще с любыми людьми, то есть уметь договориться в любой ситуации, которая сейчас случится, даже если это мошенники. Да, даже если это мошенники, потому что если у вас не развиты как раз-таки близнецовские начала, то есть они не проигрываются в вашей натальной карте вообще никак, тогда, естественно, есть минусовые качества, про это расскажу в том числе. Что? Здесь очень важно общение с братьями и сестрами, особенно если у вас заполнен третий дом, канал близнецов, то для вас братья и сестры, и когда вы смотрите у вашего ребенка, там все в близнецах, и у него нету братьев, сестер, и вы решили, ну мы как бы больше рожать не планируем, нам зачем? Понятное дело, что вам-то оно вот так, но тогда у вашего ребенка должны быть постоянно друзья, товарищи, он постоянно должен с кем-то общаться, где-то зависать. И здесь вот, понимаете, есть такая, знаете, корреляция среди людей, кто постоянно общается, коммуницирует, и кто дома такой сидит, затворник, кому страшно заговорить с кем-то, потому что не подходи к незнакомому, да, что-то может такое случиться, но здесь не подходи к незнакомому, тебя сразу украдут, нет, здесь умение поговорить, здесь должна быть такая тактика понимания к этому, или же, например, ваш ребенок любит сидеть, решать сложные какие-то задачки, да, то есть спокойно сфокусироваться в обычной ситуации, да, близнецовский канал, солнце в близнецах, это когда постоянно на движе, это постоянно в общении, и, как правило, сложно сесть и что-то такое монотонное сделать, да, то есть человеку, он такой экстраверт, постоянно в движении. Но если вы видите, что ваш ребенок интроверт, посмотрите, какие планеты там напряжены. Скорее всего, Меркурий будет напряжен такими планетами, как Сатурн, Уран. То есть это история умения решать сложные задачи, умения сфокусироваться на графиках, на таблицах. То есть это и к ребенку относится, и к взрослым людям. Посмотрите, как работает у вас этот канал, потому что единственный управитель Меркурий. И здесь очень важно таки понимать, да, как применить эту информацию, потому что если здесь есть напряжение, например, с Юпитера, то человек может работать с книгами, с информацией, с соцсетями легко, может легко продавать, то есть просто так заговорить. То есть это человек, который может, если напряжение с Юпитером, он очень классно может критиковать других людей, то есть создавать сервис. К этому же можно подойти по-разному.
да, то есть он может вполне легко быть блогером. Это просто человеку легко, очень легко человеку это дается. Он в принципе по жизни такой, у него есть напряжение планет, и для него это прекрасно получается. Если же Меркурий напряжен Ураном, то здесь даются сложные математические задачи, если вы понимаете, что что-то есть тяга к алгоритмам, вы помните, что вы в школе спокойно, там гении были, в математике все это раскладывали, у вас прекрасно получалось, то у вас, скорее всего, какое-нибудь инженерное образование, аналитика, тяга к этому. Вы спокойно сейчас слушаете мои вот эти вот странные, непонятные астрологические термины, и вам здесь вообще на изи, как это сейчас модно говорить, да, для вас это классно. Если напряжение с Сатурном, то вы любите больше такую сложную информацию, вы можете взять книгу, гигантский том, ее спокойно структурировать по таблицам, это прекрасно преподнести, и вы вот так можете в большой крупной компании, корпорации спокойно себе работать, и вам там будет совершенно прекрасно. И да, скажу я, что если у вас второй дом в Близнецах, то, скорее всего, 10-й дом у вас в Водолее, либо в Козероге. Если в Козероге, то вы прекрасно со своими вот такими сложными знаниями и умением коммуницировать можете подняться по вертикальной иерархии в какой-нибудь крупной компании и стать там большим начальником, управленцем, но с точки зрения коммуникативных своих качеств. Понимаете, о чем я говорю? И да, естественно, розничная торговля, мелкая коммерция, либо же мелкое воровство. Поэтому здесь запоминайте, что если у вас не развиты, у ваших детей, но мы же еще и вклад в будущее поколение понимаем, да, потому что яблоко от яблони, как правило, далеко не падает, да. И здесь история как раз таки, что если вы не развиваете свой вот этот близнецовский канал, ваше близнецовское солнце, оно не развито, либо асцендент близнецовский, либо второй, 6-й или 10-й дом не развит, да, тогда, естественно, у вас, скорее всего, есть такие качества, как лживость. То есть вы вместо того, чтобы говорить, что вам нравится, приспособились в своей жизни жить так, как вам не нравится, и сами себя обманываете. Потом это выходит такие за рамки самого себя, и уже в жизни начинаете вроде как подстраиваться под других людей, и вам вроде как и нравится и уклад жизни такой, но на самом деле внутри вы другой человек. Вам нравится быть активным с точки зрения коммуникации. Да вы просто любите поговорить. И это нормальная такая история, это классный навык, и не у всех он развит. Есть люди, которые любят сидеть что-то изобретать, но они вообще никак не любят говорить. Понимаете, о чем я? И да, суетность, вы можете суетиться, просто так двигаться, передвигаться, перемещаться и говорить, почему я люблю путешествовать, я люблю быть, не могу сидеть на месте, постоянно в движении, не люблю монотонность на уровне отторжения. Это тоже такая, не сказать, что суперсила, да, то есть это беспокойный ум, который не может расслабиться и отдохнуть в том числе, нужно тоже уметь заземляться. Здесь либо человек назойливый, постоянно докучает своими разговорами, просто потому что он их не монетизировал, вот и все, ребят. Но если человек не приходит к своей какой-то цели, это рассеянность, это постоянные какие-то тусовки без цели, потому что человек не может сказать себе, что он на самом деле хочет. То есть это такой большой жирный минус, постоянно проходить какие-то бесконечные обучения, но никак их не внедрять. То есть постоянно поглощать какие-то знания, что-то здесь, я здесь на курс запишусь, я здесь это сделаю, но при этом не начать действовать. То есть это тоже отсутствие такой опоры, фундамента, отсутствие цели в жизни. Такая минусовая черта близнецов, которую тоже нужно здесь таки понимать, да. Но при этом умение договориться — потрясающий талант, вы умеете учиться обрабатывать и вкладывать в себя информацию без всех вообще, находить талант с кем угодно, продавать все что угодно, особенно если вам эта вещь реально нравится. Вы можете продать вообще любую вещь другому человеку, и вам будет вообще классно. Ну и, конечно же, мультизадачность. Это такое потрясающее качество близнецов, которое должно быть у вас для того, чтобы у вас были деньги. И да, сейчас вы мне скажете: Жень, ну если у меня всего лишь Солнце в Близнецах, а все остальное вообще не в Близнецах.
Но смотрите, вы-то хотите работать там, где вам будет нравиться, потому что если мы не работаем там, где нам не нравится, да, то у нас получается, что мы ходим, деньги зарабатываем, но вот эти наши качества по солнцу, они не проявлены, да, и у нас ощущение складывается такое, что мы не на своем месте. А вот если вы в своей работе будете еще подключать свое солнце, фактор коммуникации, пусть вам за него не платят, но вы коммуницируете со всеми, и к начальнику подошли, и к подчиненному подошли, и договорились с какой-нибудь организацией просто потому, что вам нравится. И у вас вот они уже связи вокруг вас, и уже руководство на вас смотрит совершенно по-другому. Конечно же, здесь есть такая история, что все говорят, вот я умею вот это все договариваться, коммуницировать, и я ухожу из найма, развиваю свой блог, и мне вообще все классно, я не хочу. Но, ребята, это основная такая история, знаете, когда приходят ко мне и говорят, что вот я ухожу, вот так быстро хочу все бросить и уйти в нормальную работу, в свою, которая мне нравится, то есть это вести блог, но я так боюсь, потому что у меня сейчас есть работа, где я, например, вот там тексты пишу за деньги, где я занимаюсь там, например, перекладываю бумаги за деньги, и мне там приходит стабильный доход, но я так боюсь уйти в что-то новое, в свое плавание, и это абсолютно нормальный страх, потому что я вам не буду сейчас говорить, вот эти вот модные вещи, бросай работу и уходи в закат. Это, конечно, классно говорить, это очень круто продается. Но, ребята, у нас у всех есть ситуации, где мы платим по счетам, где нам нужно содержать себя, семью. И как-то привычный уклад жизни – это нормально. Но если у вас, вы работаете на своей работе, и у вас развитое солнце в близнецах, и вы пытаетесь сейчас развить свой второй, шестой или 10-й дом, да, который у вас как раз-таки в близнецовском канале, у вас там большое сосредоточение планет, то, ребята, вы можете и на обычной работе, и в свободное время, поверьте, с вашей бешеной энергией развивать еще и блог. И когда вот он уже начнет приносить вам деньги, но это я так образно про блог, да, то есть я сейчас расскажу, как еще можно монетизировать все свое и зарабатывать деньги, не уходя, например, в блогерство. Ну, потому что блогерство это сейчас стало такой интересной историей, которая очень классно продается, и все думают, что это быстро, просто несколько фоточек и видео опубликовал, вот тебе и деньги. На самом-то деле, ребята, это история в долгую. Вот это точно такая же история в долгую, где вам нужно будет искать и связи, и нарабатывать всю вот эту историю текучку, и быть и СММ, и бухгалтером, и операционистом, и это все в одном. Но поверьте, если у вас цель большая, то вы сможете это сделать, да? Ну и поехали. Какие сферы все-таки, если у вас второй, шестой, десятый, и в чем вообще разница, да, этих домов? Второй дом в натальной карте, если он у вас в близнецах, это те деньги, которые к вам приходят обычно вот просто так, если вы просто делаете упор на эту сферу, но если у вас заполненный второй дом и больше в других домах натальной карты планет особо нет, и у вас там 2, 3, 4 планеты во втором доме, и все это в близнецах, тогда, естественно, здесь основная будет история вашей жизни, когда нужно как раз-таки именно второй дом развлекать. Вообще супер карьера у нас по 10-му дому идет, когда вам хочется именно публичным человеком стать, иметь такую весовую позицию в обществе, да, то есть влиять на мнение других людей, то есть чтобы вас знали как человека. По второму дому вы можете спокойно работать, быть каким-нибудь редактором, получать очень хорошие суммы с помощью своих знаний, с помощью редакции, с помощью как раз-таки слов, дел и коммуникации той же самой, и вас могут не знать как главного редактора, вы можете быть и подчиненному редактором, но все это будет проходить через вас, и у вас будет все прекрасно здесь с этим. Здесь вопрос просто внутренних амбиций и социальных ролей. Конечно, если у вас заполнен 10-й дом, то, скорее всего, вы по второму дому с трудом сможете зарабатывать, но это будет ваш, конечно, такой основной старт, да.
Шестой дом, я всегда говорю про шестой дом, если он заполнен, вообще это финансовый дом, и если он заполнен, и у вас, например, есть какие-нибудь такие сложные ситуации, например, в коммуникации, если есть какие-нибудь вопросики по здоровью, это тоже шестой дом. Если у вас есть какая-то амбиция не просто работать, но еще и помогать людям, например, давать советы, то тогда у нас включается шестой дом, ребята. Да, и если в вашей натальной карте он заполнен, то здесь, конечно же, есть история. С этим ее тоже нужно развивать. В основном, конечно же, второй и 10-й дом в натальной карте это про деньги, но еще раз скажу, шестой дом это тоже про деньги, и это уже роли как минимум управленца. То есть если у вас заполнен шестой дом, то вы какое-то время будете выполнять рядовые задачи, работая, да, в найме, почему нет, но при этом вам все равно захочется принимать какую-то руководящую должность. И да, никто не говорит, что это плохо, это хорошо. Здесь только нужен рост, даже знания нужно структурировать. И если мы говорим про сферы близнецовские, то где же работать, да? То это, естественно, это реклама, это коммуникация, это транспорт. И здесь, естественно, есть уровень, насколько вы владеете знаниями и информацией, да. То есть сфера транспорта это вся логистика. Сюда же можно отнести всех водителей, каршеринги, связи, такси в том числе. Здесь все зависит от начинки вашей натальной карты, да. Хотите ли вы подниматься на уровень выше, потому что есть люди, которые работают водителями просто в такси, просто потому что нравится движение, разбавить свою жизнь, потому что есть водители бизнес-класса, это тоже нужно таки понимать, и у них совершенно другие чеки. Есть люди, которые 30, 40, 50 лет за рулем, и им классно. То есть, понимаете, я о том, что сейчас очень интересная позиция в обществе, что нужно обесценивать людей, кто, например, работает в том же такси. Ребят, если у вас сейчас нет денег в жизни, то работа в такси это не вообще никак не позорно, это нормально. Если вам нужны деньги, просто нужно идти и зарабатывать, чем вы можете это делать. И вы можете это делать, если у вас второй дом находится в близнецах, да. То есть здесь вся логистика, транспортная логистика, особенно здесь, если есть Юпитер, то здесь международная логистика, работа в сфере международной логистики, доставлять грузы, договариваться, чтобы это делать, работа с экспортом, с импортом, и это тоже история, связанная с коммуникацией, понимаете, да, и она совершенно на других уровнях идет, здесь нужно прям-таки быть активным в этом. Связь, средства массовой информации, все коммуникации, новости, понимаете, быстрое обновление информации, то есть люди с каналом Близнеца, то есть умеют быстро владеть информацией, то есть новости вас не пугают, вы спокойно в этом работаете. То есть здесь работа с документами, в том числе вся документация, от книг, журналистики до писательства, написания текстов, блогинг, здесь работа в информационных технологиях, в том числе умение анализировать информацию, то есть тот самый аналитический склад ума, который может быстро создать аналитику, ее просмотреть, сканировать и идти дальше. То есть особенно есть уточнение, да, то есть это если Уран у вас такой очень сильный, то есть здесь такая аналитика мощная, да, журналистика, писательство, если Нептун там есть, то вы спокойно можете создавать новости, публицистику, журналистику, вы можете это еще и творчески располагать, сетку, развертку, как вы можете все это структурировать, да. Если же Юпитер, опять же, здесь можно быть и учителем, просто рассказывать информацию, проносить через себя большой поток знаний, либо же быть учителем иностранного языка, в том числе репетиторство, в том числе, понимаете, сколько здесь очень много, но здесь нельзя бояться знаний, здесь нужно быть коммуникатором, да, развивать посредничество любого вообще рода, уметь что-то продавать, что-то где-то разместить, различные площадки, ритейл, продажи, то есть быстрые сделки, когда у вас есть знания, информация, продукты, вы можете это быстро продать. И здесь понимаете, насколько мы широко выходим за уровня знака зодиака Близнецы, насколько можно
классно, спокойно зарабатывать. И здесь выбора вообще быть в найме, быть не в найме. Вообще, если у вас второй дом в Близнецах, вы можете иметь несколько проектов, подпроектов. Вы можете спокойно работать в найме на одной работе, которая приносит вам стабильные деньги, а где-нибудь на обеде подключать свой телефон, планшет и ноутбук и работать совершенно другой. Приходить домой и совершенно другую сферу своей жизни включать. Да? Естественно, здесь нужно раскачивать канал Близнеца. Очень классно раскачивать, поэтому здесь важно, чтобы работали кисти рук. Очень важно, чтобы у вас была коммуникация. Это очень сильно, потрясающе важно. Посмотрите свою натальную карту, если какой дом у вас пересекает канал Близнецы. Вот у меня никакой не пересекает, мне часто спрашивают, вы в Близнецы по Солнцу, вы Близнецы, что у вас в Близнецах? У меня вообще нет ничего в Близнецах, у меня Меркурий в 10 доме, и он у меня битый Ураном, то есть я поэтому спокойно смотрю, быстро вникаю в астрологические знания. И да, в детстве я не любила вот так общаться и разговаривать. В детстве я в математике сидела, меня называли ботаном. То есть, но в течение жизни я понимала, что основа – это общение с людьми, знание. То есть, когда ты владеешь большим количеством знаний, здесь образование очень различные нужны, с близнецовской историей, понимаете? Общаться с людьми, особенно те, у кого в натальной карте ретроградный Меркурий, то есть вы с ним по умолчанию рождены, понимаете, да, о чем я говорю? То есть вам в жизни нужно больше прикладывать сил для того, чтобы договориться и понимать, что, возможно, вы что-то сказали, и человек вас неправильно понял. Быстренько переобуться и переформулировать мысль. То есть, когда вы заикаетесь, это тоже нормально. Скорее всего, если у вас какой-то напряженный Меркурий, то в детстве вы заикались, не говорили, поздно начали говорить, не хотели общаться с людьми. И это не есть какая-то трудность, это просто нужно с этим разобраться. Почему? Возможно, вам нужно больше знаний для того, чтобы это понять. И здесь нужна основная история – уметь говорить. Уметь говорить, и чем больше вы говорите, тем сильнее вы продвигаетесь вперед. То есть это основная такая база. И если, да, у вас второй дом в Близнецах, то здесь либо найм, либо свое дело, можно и то вообще спокойно. Если у вас шестой дом в Близнецах и в нем есть планеты, то вы, скорее всего, свои знания будете применять в каком-нибудь среднем менеджменте, да, то есть вы человек среднего звена, но при этом вам хочется управлять и руководить, и стремитесь к этому, ваши деньги будут больше и увеличиваться с этого будут. Если же у вас 10-й дом в Близнецах, то здесь, конечно же, амбиция на то, чтобы быть управляющим какой-нибудь логистической компанией, быть каким-нибудь известным блогером, который обязательно вот эта вот говорящая голова. Если у вас история связанная с Меркурием в 10 доме, в том числе работа с редакцией, издательствами, книгами. Если же у вас асцендент в Близнецах, то вам нужно делать однозначно что-то близнецовское для того, чтобы вас заметили. Да? Здесь говорить, коммуницировать, связи себе постоянно обновлять, постоянно общаться с людьми. Да? Возможно, вам нужно написать книгу, возможно, но не однозначно. То есть вы должны свободно владеть близнецовским каналом для того, чтобы у вас в жизни все получалось. Ну и ваша, конечно же, вторая половинка, которая сидит в 7 доме, которую вы не можете найти, потому что там уже другого уровня амбиций. То есть 7 дом у вас в Стрельце, а там уже, естественно, другая социальная позиция и вес в обществе. Ну а если ваше Солнце в Близнецах, и вы вообще не про все это, что я сказала, у вас Луна где-нибудь там находится в Тельце, где-нибудь скромничает, но при этом хочет какой-то яркой и интересной жизни, ну тогда, ребят, нужно переключаться на Солнце, потому что основная амбиция и движение – это движение, коммуникация, знания. Ваши, дорогие мои, суперсилы. И да, здесь, конечно же, нужно постоянно обновлять свой телефон, связи, контакты, постоянно созваниваться со всеми, говорить. Это ваша обычная жизнь для того, чтобы у вас были деньги. И теперь задаете себе вопросиком, почему у вас денег нет.
Да потому что, скорее всего, вот эта близнецовская мышца у вас не работает, а это мозг. Для того, чтобы раскачать эту близнецовскую мышцу, у меня ребенок, близнецы, и там все в близнецах. И очень часто вопрос о выполнении домашней работы, это просто был бич. До одного простого момента. Отдайте своего ребенка в музыкальную школу играть на музыкальном инструменте. Либо записаться на вокал в хор. Либо это фортепиано, когда работают кисти рук. Потому что основной канал близнецы это кисти рук. Когда мы печатаем на телефоне, на ноутбуке, когда мы печатаем по клавишам, когда мы говорим, когда мы поем, потому что, скорее всего, если ваше солнце в близнецах, и вы в детстве кричали, просто кричали и ругались со всеми, у вас потрясающий канал, который нужно развивать, которому нужно поставить голос. И если вы думаете, что у вас не развита речь, и вам в детстве говорили, у тебя плохой голос, ты плохо говоришь, ты заикаешься, тем более, мои дорогие, особенно если есть картавости какие-то. Ой, у меня все это почти все в детстве было, поэтому смотреть на то, что кто-то что-то говорит, но показатели в вашей натальной карте, и вы 100%, прослушав сейчас меня, знаете, что вот где-то здесь все про вас. Просто этим нужно заниматься. Раньше на наше образование тратились не те силы, да, конечно, наши родители воспитали нас так, чтобы у нас по возможности было все, дали, что нам могли, но вот такой информации структурировать, да, чтобы вот так донести, конечно же, не хватало терпения, поэтому да, и у знака близнецы тоже, как правило, не хватает терпения доводить дела до конца, но здесь нужно что-то хотя бы делать, да, и потом интерес будет как раз-таки к тому делу, которое захочется доводить до конца, понимаете, о чем я? Ну и коммуникация. Ребят, спасибо большое, что были здесь, что досмотрели это видео до конца. Оставляйте комментарии в этом ролике, при этом оставляйте свою дату, время, место рождения и ваш вопрос, потому что общую близнецовскую тенденцию я рассказала, но я загляну в ваши натальные карты и посмотрю, что же вам необходимо делать для того, чтобы этой осенью 2025 года, которая у нас на самом-то деле реально потрясающая, для того, чтобы подняться в финансах, для того, чтобы у вас как раз-таки и работа пошла как нужно. И этот июль и август как раз-таки такой плацдарм для действий. Ну что, ребят, спасибо, что были здесь, что досмотрели это видео до конца. Я желаю потрясающих познаний себя и движений только вперед, истинно и по-близнецовски. Ну, увидимся с вами в следующих роликах. Пока-пока.